30 листопада 2012 року відбулася установча конференція, на якій чинне вище командування та офіцери, що стояли біля витоків створення українських військово-морських сил, започаткували громадську організацію Клуб адміралів і генералів. Що відбулося за цей час? Які здобутки є на сьогодні? Про це наші знімальній групі розповів очільник цієї організації, контрадмірал Володимир Колпаков. На сьогодні в Україні більше 50 адміралів і генералів, які проживають в різних містах України. Клуб адміралів і генералів військово-морських сил України об'єднав як діючих військових, так і ветеранів флоту, адже самовіддана праця для розбудови вітчизняних військово-морських сил є справою честі і не завершується з виходом на пенсію. За словами голови цієї організації, контрадмірала Володимира Колпакова, ідея створення клубу адміралів і генералів плекалась давно. Идея создания клуба адмиралов и генералов военно-морских сил Украины принадлежала одному из первых командующих военно-морских сил, Ежелю Михаилу Браниславичу, вот, который, будучи командующим, тогда еще главнокомандующим, уже ставил вопрос о создании такого клуба. Но, в принципе, воплотил в жизнь эту идею, конечно же, нынешний командующий военно-морскими силами Украины вице-адмирал Ильин Юрий Иванович, который вот год назад дал мне такое поручение, как председателю Совета ветеранов военно-морских сил Украины, с просьбой значит, разобраться, что такое клуб адмиралов и генералов, для чего он существует, какие необходимы документы, как необходимо его создавать, сможем ли мы его создать. Володимир Онисимович нагадав, що під час установчої конференції було обрано членів правління раду старішин та затверджено статут організації. А вже після виходу в січні нового указу президента України про громадські організації відбулась і офіційна реєстрація клубу адміралів і генералів. І 6 февраля 2013 року Гагаринським районним управлінням юстиції ми були зареєстровані за приказом номер 01. На сегодняшний день наша организация полностью легитимна и имеет право работать. То есть мы зарегистрированы во всех основных подразделениях и властных, как говорится, структурах нашего города. То есть и в управлении юстиции, и в управлении статистики, в пенсионном фонде, налоговой инспекции. Мы имеем сегодня печать свою. От Поэтому сьогодні вже стає вопрос непосредственно о конкретной работе нашої організації. Одне з головних завдань клубу адміралів і генералів це поєднання знань та можливостей з безцінним досвідом високоосвічених теоретиків і практиків, фахівців військово-морської справи за для успішного розвитку та процвітання вітчизняного флоту. Одна і найголовніше, звісно, це розвиття воєнно морських сил України. Возглавляє це направлення. значит, адмирал, командующий военно-морскими силами предыдущий, Максимов Виктор Владимирович. В состав этой секции входят такие высокоподготовленные адмиралы и генералы, это в первую очередь все командующие военно-морских сил, а также несколько генералов. Вот следующее направление нашей работы, это, конечно, военно-патриотическое воспитание молодежи, офицеров наших. Возглавляет это направление сегодняшний председатель ветеранской организации военно-морских сил и контр-адмирал Насенко Виктор Иванович. Связь с общественностью – это тоже очень важный момент. Это пропаганда значит, работы нашего клуба, естественно, в том числе и работа с семьями, семьями адмиралов и генералов. Это направление возглавляет у нас контр Тымчук Игорь Владимирович. Сегодня он служит и руководит управлением кадров военно-морских сил. Одно из таких важных направлений мы считаем, что это юридическое правовое направление. Здесь у нас входит в состав этой группы два таких высокодосвеченных юриста. Это генерал Амельченко и Магдыч, которые могут оказать помощь и адмиралам, и генералам, и семьям, и офицерам в юридических вопросах. Направление, ну как мы привыкли говорить в военно-морских силах, материально-техническое обеспечение, культурно-массовое направление, это будет заниматься мой заместитель Кузьмин, контр-адмирал Владимир Иванович. И, наконец, направление ⁇ это связь, как мы говорим, с организациями, которые находятся за рубежом. В первую очередь это с клубами адмиралов других стран. Это такое достаточно серьезное, я считаю, направление, потому что опыт надо перенимать, не уходить от него, потому что мы совершенно организация новая для военно-морских сил. В найближчих планах клубу адмиралов и генералов вырешение решение организационных приміщення примещения и создание своего веб-сайту. Наш юридический адрес это Академия военно-морских сил. Конечно, это совершенно правильно, потому что в том числе и наши многие адмиралы закон... заканчивали нашу академию или училище в свое время. И поэтому вот близость к академии, возможность передачи опыта адмиралами и генералами для военно-морских сил, она ну, сама просится, как говорится, в этом отношении. Мы приступили к созданию сайта на интернете для того, чтобы каждый желающий узнать о работе нашего клуба мог зайти на наш сайт и посмотреть, о а чем же занимается клуб. Звичайно, элита украинских військово морских сил брать ему участие в загально та військових заходах. Конечно, мы должны принять участие в параде победителей, параде, который для города Севастополя наиболее значимый уважаемый всеми жителями города Севастополя. И, конечно, принять участие в этом параде, конечно, наша не просто задача, это наша обязанность. Как зазначив голова клубу, завдяки адмиралам та генералам, які зараз живуть и генералам, которые сейчас живут и работают в других местах Украины, есть возможность пропагувати деятельность военно-морских сил у всех регионах страны. Мы постараемся, чтобы наши адмиралы и генералы, которые живут в других городах Украины, обязательно проводили в первую очередь и участвовали в военно-патриотической работе. По, в первую очередь по направлению военно-морских сил Украины. Активизация знаний нашего населения о военно-морских силах – это одна из главных задач. Я понимаю, что есть генеральный штаб, в котором есть у нас адмиралы, но не всегда военные могут высказать мысли о значимости того или иного вида вооруженных сил, как общественная организация. И обратить на это внимание. Так что вот мы надеемся на это, что наши адмиралы и генералы будут больше пропагандировать военно-морские силы в наших городах и, может быть, и селах нашей Украины. Тож саме цим людям, які присвятили своє життя і діяльність становленню військово-морських сил нашої молодої держави, і належить передавати свій досвід наступним поколінням військових моряків заради процвітання України та розвитку її військово-морських сил.